Переходим к рассмотрению дела по существу. Слово для выступления предоставляется судье-докладчику Бабукееву Миргулу Республиковне. Уважаемые судьи, уважаемые участники процесса, в Конституционную палату Верховного суда Кыргызской Республики 16 апреля 2018 года поступило ходатайство Джугдушалиевой о признании части 2 статьи 4 Закона Кыргызской Республики о гарантиях деятельности президента Кыргызской Республики, противоречащей части 3 статьи 5, частям 2, 3 статьи 16, части 2 статьи 31, части 3 статьи 99, статьи 104 Конституции Кыргызской Республики. По мнению заявителя, оспариваемая норма наделяет президента Кыргызской Республики необоснованными привилегиями при судебной защите чести и достоинства, которые обязывают Генеральную прокуратуру Кыргызской Республики обратиться в суд от имени президента Кыргызской Республики и представлять его интересы. Как утверждает субъект обращения, оспариваемая норма наделяет президента Кыргызской Республики более высоким уровнем защиты в гражданских исках о защите чести и достоинства, что ставит в неравное положение других участников судебного процесса только лишь на основании должностного положения президента Кыргызской Республики и противоречит конституционному принципу равенства всех перед законом и судом, а также наделяет Генеральную прокуратуру Кыргызской Республики вышеуказанным полномочием в нарушение части 3 статьи 5 Конституции Кыргызской Республики, согласно которой государство, его органы местного самоуправления и их должностные лица не могут выходить за рамки полномочий, определенных Конституцией и законами. Джугдушалиева считает, что осуществление защиты чести и достоинства президента Кыргызской Республики Генеральной прокуратурой Кыргызской Республики является чрезмерной и необоснованной мерой защиты. При обстоятельствах, когда президент Кыргызской Республики считает, что задета его честь и достоинство, он наравне с другими гражданами вправе самостоятельно обратиться в судебные органы. Президенту Кыргызской Республики нет необходимости лично присутствовать на судебных заседаниях, поскольку он вправе оформить надлежащим образом доверенность на представительство его интересов в судебных органах. Заявитель в своем ходатайстве отмечает, что Конституция Кыргызской Республики допускает определенные изъятия и ограничения прав граждан, однако они должны соответствовать критериям, установленным частям 2 и 3 статьи 20 Конституции Кыргызской Республики, предусматривающим ограничение права только в целях защиты национальной безопасности, общественного порядка, охраны здоровья и нравственности населения, защиты прав и свобод других лиц. Однако оспариваемая норма не исходит из перечисленных конституционных целей. Любая дифференциация, приводящая к различиям в правах и обязанностях граждан, допустима лишь если она объективно оправдана, обоснована и преследует конституционно значимые цели, а используемые для достижения этих целей правовые средства соразмерны им. Тем не менее, в вопросах защиты чести и достоинства глав государства допускаемые привилегии не могут считаться необходимыми и приемлемыми, поскольку эта привилегия не связана с эффективным осуществлением государственных функций. Честь и достоинство личности президента Кыргызской Республики, по мнению Джугдушалиевой, ничем не отличается от чести и достоинства, присущей всем остальным людям, и не может быть ценнее или предпочтительнее чести и достоинства любого другого человека. Следовательно, их защита должна осуществляться в общем порядке и на равных основаниях, без предоставления каких-либо особых привилегий, связанных со статусом президента Кыргызской Республики. Субъект обращения считает, что полномочия Генеральной прокуратуры Кыргызской Республики по защите чести и достоинства президента Кыргызской Республики реализуются в рамках части 4 статьи 104 Конституции Кыргызской Республики как представительство интересов гражданина или государства в суде в случаях, определенных законом. Поскольку содержание данной нормы следует, что органы прокуратуры имеют право представлять интересы в суде именно государства, а не интересы президента Кыргызской Республики. Как полагает заявитель, ни одна норма Конституции Кыргызской Республики не отождествляет интересы государства и интересы президента, и тем более защиту его чести и достоинства. На основании изложенного субъект обращения просит признать оспариваемое положение противоречащим Конституции Кыргызской Республики.
Определением коллегии судей Конституционной палаты Верховного суда Крымской Республики от 28 мая 2018 года данное обращение было принято к производству. В Конституционную палату Верховного суда Крымской Республики 14 мая 2018 года поступило ходатайство Алагушева, Алишевой, Усеновой, Исаевой о признании статьи 4 Закона Крымской Республики о гарантиях деятельности президента Крымской Республики, противоречащей части 3 статьи 16, частям 2 и 3 статьи 20, части 2 статьи 31, статьям 60, 104 Конституции Крымской Республики. Заявители указывают обстоятельства, на которые они основывают свои требования, и в качестве примера приводят судебные иски Генерального прокурора Крымской Республики в защиту чести и достоинства президента Крымской Республики, рассмотренные судами Крымской Республики. Субъект обращения считает, что одной из основных целей оспариваемой нормы является установление формы и способа защиты чести и достоинства президента Крымской Республики, представляющая собой специальный инструмент защиты чести и достоинства главы государства, который не соответствует конституционным принципам равенства граждан перед законом и судом и запрета введения ограничений, установленных самой Конституцией. Кроме того, указанная норма представляет собой необоснованное и несоразмерное ограничение свободы выражения мнения и информации, нарушает сущностные основные основы гражданского права Крымской Республики. Также субъект обращения ссылается на статьи 31, 33 Конституции Крымской Республики, где определено, что каждый имеет право на свободу мысли, мнения, на свободу выражения своего мнения, свободу слова и печати, свободно искать, получать, хранить, использовать информацию и распространять ее устно, письменно или иным способом. В то же время реализация этих прав и свобод обусловлена необходимостью уважения чести и достоинства физических лиц и деловой репутации юридических лиц. Конституция гарантирует каждому судебную защиту от неправомерного распространения информации, ущемляющей честь и достоинство. Тем самым Конституция обязывает государство предусмотреть разумный и справедливый механизм защиты нарушенных прав, обеспечивающий баланс между свободой выражения мнения и распространения информации и необходимостью защиты чести и достоинства и деловой репутации. Как отмечают заявители, Конституция Крымской Республики, в частности статья 60, предусматривая особый статус главы государства, не устанавливает каких-либо специальных принципов защиты репутации президента Крымской Республики. В этом смысле заложенная основа правового статуса находится в соответствии с общими правовыми принципами. Президент – это конституционно установленный орган, институт государственной власти, который, по мнению заявителей, являясь субъектом публично-правовых отношений, а не частных, не может обладать честью и достоинством, так как эти категории относятся к личным неимущественным правам граждан. Субъект обращения считает, что оспариваемая норма не соответствует тем положениям Конституции, которые формируют правовой статус президента и прокуратуры Крымской Республики. При этом законом заложена основа для применения мер, которые представляют собой ограничение прав и свобод человека и гражданина, что нарушает часть 3 статьи 20 Конституции Крымской Республики. Ссылаясь на ряд международных актов, а также на рекомендации международных организаций, субъект обращения считает, что при установлении законом специальных мер для защиты и чести и достоинства высшего должностного лица государства нарушается конституционный принцип соразмерности ограничений прав на свободу выражения мнения и свободу информации. Заявитель отмечает, что вовлечение представителей прокуратуры в отношении сторон по поводу защиты чести и достоинства, сопровождающееся возможностью предъявления самостоятельных требований, как это предусмотрено оспариваемой нормой, не соответствует основам Гражданского кодекса Крымской Республики, согласно которым гражданское законодательство основывается на принципах и на признании равенства и автономии воли участников отношений. По мнению заявителей, оспариваемая норма позволяет прокурору по собственной инициативе, не консультируясь с президентом, не получая от него согласия, тем самым ограничивая автономность его воли, принимать решения, против каких граждан или СМИ подавать иски о защите чести и достоинства, а также инициировать требования о компенсации морального вреда, устанавливая любые суммы таких требований. С учетом вышеизложенного, субъекты обращения просили признать оспариваемую норму, противоречащую Конституции Крымской Республики. Определением коллегии судей Конституционной палаты Верховного суда Крымской Республики от 13 мая 2018 года данное обращение было принято к производству. Поскольку в требованиях Джолдушалиевой, Алагушева, Алишевой, Усеновой и Исаевой ставился вопрос о признании неконституционной одной и той же нормы, в соответствии с требованием пункта 6 части 1
статьи 30 Конституционного закона Крымской Республики о Конституционной палате Верховного суда Крымской Республики определением судьи-докладчика 21 июня 2018 года указанные дела были соединены в одно производство. В ходе проведения подготовки дела к судебному заседанию с обращающей стороны поступило ходатайство о проведении Конституционного суда производства на официальном языке, а представители стороны ответчики, в частности Жоркукниш, не возражали, в связи с чем мной было вынесено определение об удовлетворении ходатайства заявителей. В соответствии со статьей 30 Конституционного закона Крымской Республики о Конституционной палате Крымской Республики по данному делу проведены все необходимые подготовительные действия, определение, в частности определение иных лиц, опрос сторон и так далее, по результатам которого дело готово к рассмотрению. Спасибо. К судье-докладчику есть вопрос? Нет? Спасибо.